В этот весенний женский день хочу поздравить с 8 марта всех женщин. Желаю тепла, радости, любви, красоты, весеннего настроения и море улыбок. Пусть в душе всегда царит весна. Весна настала, солнце светит ярко, отогревает землю после сна. И скоро женский день, 8 марта. Подумать о подарках уж пора. Аромат весны подарит вам мимоза, желтым цветом душу бередит. И порой доходчивей, чем роза, о любви друзей нам говорит. Несмотря на зимние угрозы, шарики обнялись на стебле, ароматом солнечным мимоза предсказала праздник на земле. В желтых шариках мимоза, теплых солнышек награда, отступите вдаль морозы, дню весеннему мы рады. Лучик светлый, золотистый, пусть приветливо согреет, веток аромат пушистых в воздухе витает, млеет. Сердце радости каскадом и блаженством птичьих трелей. Праздник, что еще нам надо в упоительном веселье? С 8 марта, милые женщины!